Здравствуйте, друзья! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях Александр Семенов, президент и совладелец компании «Активный компонент», и Александр Савин, старший партнер фонда «Эльбрус Капитал». Также в студии Елена Калиновская, ведущий обозреватель газеты. Поводом для интервью является тот факт, что миноритарным акционером активного компонента стал фонд «Эльбрус Капитал». И мы бы хотели в больших деталях узнать, зачем, почему и как это произошло, и какие планы у компании. Проходит развитие, доработку, утверждение программы «Фарма-2030». И она, наверное, будет способствовать и дальнейшему развитию российского фармацевтического рынка. Но при этом сохраняется ключевая роль производства фармацевтических субстанций, что, наверное, пока еще не так сильно развито именно в Российской Федерации. И вот активный компонент является одним из пионеров, одним из локомотивов, который этот процесс возглавил и ведет. И хотелось узнать, ваше, наверное, общее мнение и каждого по отдельности. Вот какие перспективы в российской фарме вы видите и какие, может быть, сложности вы тоже видите и хотели бы предупредить и о них поговорить? У нас получается классический SWOT-анализ, да? Сильные, слабые стороны, возможности и угрозы. Я постараюсь очень коротко сказать. На мой взгляд, если идти от общего к частному, сейчас фармрынок Российской Федерации заканчивается момент такого бурного развития и роста на 20-30%, который был на протяжении нескольких лет. Он переходит не то чтобы к стадии стагнации, а к стадии более такого спокойного, плавного роста, где уже не остается огромного количества рыночных ниш, а за каждую рыночную нишу нужно биться и нужно подходить к развитию достаточно интеллектуально. Если говорить про фарм-ритейл, здесь, на мой взгляд, однозначно назрели очень серьезные центробежные тенденции, которые ведут к тому, чтобы маленькие аптечные сети либо закрывались, либо продавались. Мы все видим, что происходит и за какие цены сейчас продаются региональные аптечные сети и как мечтают они, собственно, завершить эти сделки. И, собственно, рентабельность аптечного бизнеса мне, как в недалеком прошлом фарм-ритейлеру, она у меня вызывает оторопь и слезы. Если говорить про рынок дистрибьюторов, здесь, мне кажется, тоже все очевидно. Все идет по европейской и американской модели развития, когда на рынке должно остаться крайне небольшое количество сильных федеральных игроков, которые будут выполнять функцию логистических операторов и зарабатывать именно на этом, на логистике, и не пытаясь получить маржу на именно функциях покупки, продажи и спекуляциях. Производители лекарственных препаратов явно дифференцируются на производителей МНН-дженериков и производителей, которые развивают свои бренды. Эта тенденция тоже очевидна, и, на мой взгляд, все-таки перспективы более хорошие у вторых. А то, о чем вы, Герман, сказали, и то, что нас затрагивает напрямую, это производство активных фармсубстанций. Да, безусловно, на наш взгляд, есть очень большие возможности, хорошие рыночные ниши, но и вместе с тем определенные риски, о которых, я думаю, мы скажем более подробно в дальнейшем интервью. А вот если говорить о тенденциях, которые вы видите как один из основных поставщиков как для локализованных компаний субстанции, как для производителей локализованных компаний, так и для российских компаний, видите ли вы какую-то тенденцию, Александр, в активности, в наращивании бизнеса между все-таки международными компаниями, пусть даже локализованными, и чисто российскими? Что-то тут происходит вот в этом разделе и в разделе технологическом между биотехнологическими компаниями и химическим синтезом? Здесь должен сказать
возвращаясь к вашему первому вопросу, что очень большая заслуга наших чиновников и конкретно Министерства промышленности и торговли в том, что в программу «Фарма-2020» были заложены основные принципы, основные стимулы развития рынка, именно производства активных фармсубстанций. И сейчас мы отчасти пожинаем плоды вот этой стратегии. Сводятся эти плоды к тому, что мы видим стимулирующие факторы. Например, те же самые поправки к постановлению 1289, которые вот мы с нетерпением ждем, что с 1 января 2019 года начнут действовать, когда преференции на госторгах получают компании, использующие локальные фармсубстанции. И преференции, которые позволяют российским производителям, производящим активные фармсубстанции, получать 50% субсидии от тела лизинга при поставке оборудования. Первая история с преференциями при госторгах приводит к тому, что именно к активному компоненту, простите за тавтологию, активно приходят сейчас иностранцы и предлагают разные формы сотрудничества, разные формы joint-венчуров, и в том числе и трансфер технологий, перенос на российскую почву определенного производства субстанций, поставка интермедиатов сюда, в Россию. И мы, безусловно, открыты к такому сотрудничеству, активно взаимодействуем и прошли уже массу иностранных зарубежных аудитов, и будем это делать и на новой нашей площадке Пушкине. В этом есть плюс. И, безусловно, к такому развитию иностранных инвесторов и иностранных производителей и готовых лекарственных препаратов, и активных фармсубстанций подталкивает та внешняя ситуация, которую мы наблюдаем на рынке лидеров, производящих фармсубстанции, но на рынке того же Китая. Ни для кого не секрет, я знаю, Фармвестник очень активно об этом писал, что в Китае очень тяжелая экологическая ситуация, огромные сейчас экологические штрафы с 1 января 2018 года, и, конечно, это ведет к тому, что масса производств закрывается. И для нас, повторюсь, я это уже неоднократно говорил, это и возможности, и угрозы одновременно, но, на мой взгляд, больше возможностей. Я так понимаю, что вы ожидаете, что все-таки инвестиции будут продолжаться в отрасли, несмотря на то, что она уже не будет расти такими высокими темпами, как прежде. А какие барьеры есть сейчас для инвестиций в отрасль, на ваш взгляд? На мой взгляд, есть определенные барьеры, которые связаны, и нельзя об этом не говорить, с внешнеполитической ситуацией. Мы это наблюдаем воочию. Не буду скрывать, активный компонент вел работу по поиску партнеров достаточно давно, и в некоторых случаях мы дистанцировались от определенных предложений именно в силу политических рисков. Либо если определенные фонды, инвестфонды были связаны с людьми, входящими в санкционные списки, либо если мы понимали, что в перспективе работа именно с данным фондом может привлечь к определенным проблемам. Ну, если помните, я в прошлое наше общение рассказывал, как мы прекратили работать с одним из государственных банков с госучастием, именно потому что оборудование, на наш взгляд, абсолютно такое мирное, правильное слово, мирное оборудование нам запретили поставлять, вернее, американцы отказали в поставке именно потому, что лизинг проходил через этот банк, который находился под санкциями. И этот фактор нельзя не учитывать. То есть цена входа на российский рынок за счет таких внешнеполитических ограничений, безусловно, возрастает. И мы должны быть еще более эффективны, нежели наши такие же партнеры, такие же компании, которые работают в странах с меньшими возможностями этих политических рисков. Я бы так сказал. Я, наверное, добавлю, что, несмотря на то, что для нас фармацевтика – это новая отрасль, но, наверное, барьеры, которые существуют для инвестиций в других отраслях, здесь точно так же работают. И, наверное, основной барьер – это непредсказуемость долгосрочного будущего, ее нестабильность, непредсказуемость. Это касается и валютного курса, который сильно влияет на разного рода инвестиционные решения, хотим мы этого или нет. Это касается и регулирования, которое в целом движется во многих отраслях в это тоже позитивном тренде, но далеко не всегда там можно рассчитывать, что через 4-5 лет знаем, ты окажешься, так сказать, в той точке, где кажется, что ты оказываешься на сегодняшний день тоже. Вот. Ну и, наверное,
я бы сказал так, в этой отрасли, на наш взгляд, опять же, на взгляд новых игроков в отрасли, вопрос справедливый и честный, и одинаковый для всех поляны, на которой ты играешь. То есть, как бы, очень тяжело, так сказать, выходить на футбольное поле, так сказать, там с мячом и щитками, когда против тебя, например, на танках уезжают играть. Вот, поэтому мы надеемся, что мы в этой отрасли, так сказать, эта ситуация тоже будет несколько для нас, по крайней мере, как для инвесторов, останется таким нормальным футбольным полем, где в каждой стране будет по 11 игроков, и, так сказать, будем стараться друг другу голы забивать с судьей. Нормально. Что в данном случае вы тоже на танке выйдете. Да. На самом современном, надеюсь. Я бы добавил, очень важно в плане единых и стабильных правил игры, чтобы наши контролирующие и определяющие политику на этом фармрынке профильные министерства, это Министерство здравоохранения в первую очередь и Министерство промышленности и торговли, определяли эти правила игры в долгую, да, и не меняли. Вот я приведу конкретный пример. Всем известно, что несколько лет тому назад, не помню точно сколько, было принято очень важное и правильное решение, которое абсолютно соответствует решению, которое утверждено и в Европейском Союзе, и в Америке. Если ты разработал определенный лекарственный препарат или активную фармсубстанцию, и ты запустил регистрационные процедуры, ты можешь это делать еще до времени истечения патента. Самое главное – не выпускать продукт на рынок до тех пор, пока патент не истечет. Все мы знаем прекрасно компанию Teva, которая работает именно таким образом. Они выпускают свои дженерики на 20-30% дешевле оригинатора на следующий день после окончания. Естественно, до этого пройдя все регистрационные процедуры, все биоэквивалентности и так далее. И у нас, повторюсь, несколько лет тому назад приняли вот такое решение. Это позволяло нам, как производителям активных фармсубстанций, запускать в разработку и внесение в госреестр субстанции, которые еще не вышли из-под патента. Это очень удобно. Мы с удивлением недавно узнали, что в Минздраве родился некий проект. Мы до сих пор не знаем, кто автор этого проекта. Внесение изменений в 61 ФЗ о том, что если ты подаешь субстанцию для внесения в госреестр или лекарственный препарат для регистрации, ты обязан предоставить некую справку, где говорится, что либо этот продукт не находится под патентом, либо у тебя есть согласие с патентообладателем о том, что нет проблем, регистрируй, дорогой товарищ. Но, естественно, никогда не будет согласен. Безусловно, этого не будет. И мне удивительно, Россия прошла такой большой эволюционный путь по борьбе с этими вечно зелеными патентами. Мы знаем, там успешная история по обрушению этих самых патентов, которые действуют только в России и больше нигде в мире. И вдруг вот такая новелла. Мы со стороны Евразийской фармассоциации сейчас направили запросы в Минздрав и Минпром, и активный компонент непосредственно повторил, продублировал такие запросы. Я очень надеюсь, что вот эта история в итоге не состоится. Ну, да, по сути, ведь это отбрасывает нас еще на 3 года. Абсолютно. Когнитивный диссонанс. Мы хотим, чтобы в России были наиболее современные препараты и адекватные по стоимости. Да, ведь есть социальная направленность всего лекарственного обеспечения населения. Либо мы хотим, чтобы у нас были только оригинальные препараты, и мы последними из всех стран запускали бы дженерики. Это важный вопрос. Да. Александр, у меня вопрос к вам. Ваша компания стала миноритарным акционером активного компонента. Каковы ваши ожидания от этой сделки? Не собираетесь ли вы увеличить долю? Да, мы стали миноритарным акционером. Это часть нашей стратегии, где иногда мы приобретаем значительные, но не контролирующие доли в компаниях. Наша доля, скажем так, достаточно крупная для того, чтобы стать полноценным партнером для уважаемого Александра. И, честно говоря, когда мы входим в такие партнерства, мы, наверное, не так сильно ориентируемся вот там на конкретные проценты, у кого чего там сколько получилось и осталось, а то можем или мы не можем сформировать то самое полноценное партнерство, которое мы в течение многих месяцев и долго проводим переговоры по всяким деталям и записываем документы, но потом, так сказать, эти документы откладываем и в 9 случаях из 10 к ним никогда не возвращаемся. Вот мы пришли к выводу, что здесь нас ситуация это устраивает. Как я сказал, это наша первая инвестиция в фармотрасль. Мы, честно говоря, несмотря на то, что на рынке уже в России 10 лет,
Мы делали много попыток проинвестировать в эту отрасль, но это вот первая наша удачная, и нам эта отрасль кажется очень интересной, очень привлекательной с инвестиционной точки зрения даже сейчас, благодаря вот трендам, о которых мы говорили, там тренд на импортозамещение, который на локализацию производства, который здесь будет продолжаться. Также, мне кажется, вот тренд на аутсорсинг, который у нас тоже есть, вот несколько инвестиций в других отраслях, где в других отраслях, нам кажется, этот тренд там очень, так сказать, там внятно и четко сработал. Нам кажется, здесь тоже будет все больше и больше производителей, скажем так, отдавать на аутсорсинг производство субстанций. Нам тоже кажется, что это тренд, который поможет успеху инвестиций. Вот, поэтому, другими словами, посмотрев на эту отрасль, нам понравилась ее динамика, и познакомившись и пообщавшись в течение, наверное, можно тоже, так сказать, не секрет, почти год мы работали над этой сделкой. В течение этого года у нас действительно сформировались такие зачатки, истоки, мне кажется, полноценного, хорошего, комфортного партнерства, и поэтому приняли решение инвестировать. Я задам вопрос вам тоже. Я знаю, это просто один из наших владельцев предприятия, он упорно говорит, что, допустим, я пока не готов делиться долей своего бизнеса, пусть он немножко вырастет. А почему вы тогда решили все-таки вот партнера привлечь? Когда мы видим возможности, мы эти возможности хотим использовать. Когда не так давно, где-то лет 5 тому назад, мы поняли, что явно есть тренд к развитию производства активных фармсубстанций, и нам необходимо построить такую бизнес-модель, которая будет подразумевать постоянное развитие, запуск новых продуктов в разработку и вкладывание денег именно в эти новые позиции, мы приняли стратегическое решение инвестировать в новую производственную площадку. В металлострое на нашей старой производственной базе развиваться было невозможно. Но для того, чтобы серьезно вкладывать силы в эти возможности, должны быть определенные финансовые ресурсы, раз. И еще есть необходимость вовремя перейти на несколько новый уровень. Ведь фонд – это не только деньги, это еще и альтернативный взгляд на то, как ты развиваешь этот бизнес, и взгляд, который, на мой взгляд, более объективный, чем у нас. Когда ты варишься все время в одном и том же, у тебя взгляд этот самый замыливается. Нам очень важно, чтобы рядом были умные, успешные, компетентные люди, которые могут давать обратную связь своевременную, именно как партнеры, а не как консультанты. Все-таки это разные истории. Поэтому, когда мы поняли, что инвестиции в полноценное и отвечающее всем современным стандартам новое производство, мы заявляли, что у нас на 22 тысячи квадратов получается. Мало где в Европе, да и в Китае, в общем-то, есть такие производства. Такой бизнес-проект подразумевает серьезные инвестиции. Мы решили, что мы должны привлечь этот самый инвесткапитал. И еще очень важно отметить, вот в течение всего этого года мы в диалогах с и Александром, и его коллегами из фонда постоянно, по сути, проходили тестирование свой-чужой. Мы пытались понять, насколько наше видение совпадает. Вот я могу сказать, что наше видение того, как компания должна быть построена, какие у нее перспективы, как она должна развиваться, оно совпадает. Это очень важно. Учитывая, что технологии лекарств достаточно быстро развиваются, вот какие направления технологические, в том числе в производстве субстанции, Александр, вы видите для себя в перспективе 3-5 лет ставите? Если говорить непосредственно о производстве субстанции, мы сейчас стремимся не экономить и не покупать оборудование самого низкого ценового сегмента, а все-таки вкладываться в качество. Понятно, это оборудование должно быть с полноценным пакетом валидационных документов, поскольку GMP-сертификат, он дорогого стоит и в прямом и переносном смысле, и российский, и нероссийский. А мы выходим и на иностранные рынки тоже. Мы, безусловно, закладываем очень серьезные процессы автоматизации в нашем производстве. Мы хотим, не буду этого скрывать, может там цинично прозвучит, но сэкономить на людях, то есть не набирать сотни сотрудников, тем более, что сейчас квалифицированные кадры – это просто очень большой дефицит. То
То есть обойтись минимум людей, квалифицированных. Автоматизация будет большая. Да, автоматизация будет, безусловно. Она будет более высокого уровня, нежели металлострой на нынешней площадке. И что особенно я хочу отметить, мы вкладываем серьезные средства в развитие цифровизации и автоматизации в R&D-департаменте. Почему это так важно? На мой взгляд, наш R&D-департамент, который сейчас выдает в год от 8 до 10 новых активных фармсубстанций, ну, новых не в плане оригинальных, да, а в плане инновационных, которые в России еще не производятся, некоторые из которых еще до сих пор находятся под патентами, нигде не описано, как их делать. Да, то есть мы это разрабатываем с нуля. В редких случаях сейчас, как я говорил, там, привлекая иностранных бизнес-партнеров. Так вот, для нас крайне важно, чтобы R&D-департамент работал быстро и качественно. Для этого им нужна адекватная техника, и мы покупаем вот этот парк приборов ведущих производителей. Япония, Америка. Ну, с Америкой сейчас посложнее, но тем не менее вот с японцами удается сотрудничать. Мы увязываем все это в единую ERP-систему, которая позволяет быстро, качественно, мобильно обрабатывать результат. И оборудование у нас работает 24 часа в сутки. И только так можно получить этот самый качественный результат. Это критический фактор успеха. Если можно, я два слова добавлю, опять же, глазами инвестора. Смотрите, фундаментально на этом рынке существенно больше половины субстанций сейчас завозится из-за рубежа, да, там по разным оценкам от 60 до 70%, может быть, даже больше. Наша надежда и наш инвестиционный тезис, наша тема, что это будет существенно изменяться. Для того, чтобы это изменилось, наши уважаемые клиенты должны быть убеждены, что мы сможем поставить им надежно и качественно продукцию с нашей новой площадки и по конкурентоспособным ценам. У нас, мне кажется, есть уникальная возможность построить практически с нуля на новой площадке абсолютно самое современное производство, которое будет отвечать вот этим требованиям и качество, и стоимость, и гибкость с точки зрения там, разного рода производственных расписаний и так далее, и так далее. Это то, на чем мы, например, как инвесторы, надеемся заработать. Ну, действительно, потому что в России же все-таки есть производство крупнотоннажных, дешевых, классических, традиционных субстанций. И я так понимаю, что активный компонент на них не собирается концентрироваться. И вот интересно прозвучало про экспортный потенциал. Может быть, чуть поподробнее, позволит ли в том числе деньги Эльбрус Капитала и вот эта новая площадка выйти на международный рынок субстанций, и есть ли там какие-то перспективы, которые вы уже можете озвучить, страны, направления? Ну, я бы не увязывал этот выход именно с деньгами фонда. Однозначно, если у нас будет современное производство, отвечающее всем требованиям зарубежных рынков, то нам будет гораздо легче выходить на эти самые новые рынки. То есть, сказали, что вы уже выходите. Мы работаем, мы поставляем наши субстанции. Это не очень большой процент от объема продаж компании. Есть там традиционные партнеры, типа Беларуси, Казахстана. Есть достаточно необычные истории. Там наше сотрудничество с компанией «Штады», которой мы поставляем субстанции на Химофарм, сербский, сейчас там с немцами уже напрямую работаем. То есть, по сути, наша субстанция, я имею в виду российская, уже поставляется в Европейское Содружество? Да, уже поставляется. Но, безусловно, пока это крайне малый процент. Мы развиваем эти истории, но пока на уровне согласования поставок со странами Латинской Америки. При этом, если говорить о роли государства, безусловно, нам было бы весьма интересно, если бы нам помогали преодолевать вот эти вот бюрократические европейские барьеры. Я тоже об этом раньше говорил. Вот есть так называемый CP-сертификат, который выдается Европейским агентством EDQM добросовестному производителю активных фармсубстанций. И если у тебя есть этот сертификат, ты можешь очень просто заходить на практически любую европейскую, не только европейскую площадку, как поставщик субстанции. Тебе не нужно проходить дополнительные аудиты.
крупные европейские компании, они люди ленивые, они говорят, зачем мы к вам будем ездить, аудиты проводить, деньги тратить, визы в Россию получать, если можно просто вот так нас убедить. Ну вот мы ведем диалог, но пока он ведется не очень быстро, я бы сказал. Как нам убедить EDQM не предъявлять России, именно российским производителям, повышенные требования при прохождении данного аудита? Это было бы здорово, конечно. Программа «Фарма 2030», не буду скрывать, ее проект формировался, и там есть наши предложения. Я очень надеюсь, что эти предложения будут услышаны и приняты. Там и про это сотрудничество с европейскими и мировыми институтами, там и про стимулирование экспорта. Ну, взять, если далеко не ходить, индийский опыт, когда на каждую поставку и субстанции готового препарата за рубеж индийское правительство выплачивает определенные преференции, выдает там специальные сертификаты, которые можно потом, ну, по сути, превратить в деньги или там сократить налоговую облагаемую базу. Это же понятная, прозрачная система и точно стимул поставлять на экспорт. Так что, безусловно, если такие вещи будут внедряться, я думаю, это будет крайне полезно и крайне интересно. А экспорт – это такой вот, он долгосрочный проект. Сейчас у вас строительство, а что вы будете производить на этом оборудовании? Что больше востребовано на этом новой площадке? Ну, не секрет, у нас сейчас внесено в Госреестр, зарегистрировано уже под 60 активных фармсубстанций. У каждой из этой субстанции своя история. Кто-то уже переместился в ранг таких низкорентабельных позиций, которые мы производим только под определенный заказ. Какие-то активно производятся и продаются сейчас, какие-то ждут своего часа, когда они будут внесены в нормативную документацию или когда на них истечет патент. У нас есть несколько позиций, по которым патент истекает буквально там 19, 20, 21 годы, а мы уже их разработали, уже внесли в нормативные документы наших партнеров. Если брать нозологии, они абсолютно разные. У нас есть традиционные истории, в которых мы себя уверенно и хорошо чувствуем. Это кардиопрепараты, препараты кардиогруппы, антибиотики, антигистаминные препараты, гепатопротекторы. Есть новые для нас истории, которые мы сейчас очень активно смотрим. Это цитостатики, это онко и ВИЧ продукты, препараты, это неполовые гормоны, которых, в принципе, в России никто не делает, имеется в виду субстанции. И, безусловно, еще раз подчеркну, очень здорово, что работает вот эта вот программа. Я знаю, что она только увеличивается, программа Минпрома по стимулированию производителей активных фармсубстанций. 50% от лизинга, мы сейчас оборудование все покупаем в лизинг, это очень хорошая поддержка, но мы взамен должны произвести и продать в трехкратном размере от суммы субсидии лекарственные препараты. Ну, там либо субстанции, либо лекарственные препараты, в которых эта субстанция как основное действующее вещество находится. И это хороший стимул для нас доводить вот эту вот историю до такого логического завершения. То есть помимо бизнес-компонента еще и есть вот этот некий фактор, который тебя подстегивает. Так что я надеюсь, уже к 2021-2022 году наш портфель будет перевалить за 100, и у нас будет возможность производства сразу нескольких позиций одновременно. Этому будут способствовать новые технологические линии, которые у нас есть. И мы углубляемся в синтез, потому что понимаем, что чем больше стадий синтеза мы забираем, тем более экономически рентабельными мы становимся. Наверняка же это будет уже на новых мощностях производиться. Когда вы планируете запуск в первую очередь, как именно в сроки вы собираетесь это укладывать? Да, однозначно наша нынешняя производственная площадка в промзоне «Металлострой» не способна производить сразу все те позиции, которые сейчас востребованы, и у нее есть определенные ограничения. Мы планируем достаточно сжатые сроки построить и запустить в первую очередь. Мы говорим о том, что это произойдет уже в следующем году. У нас уже разработанный, практически готов проект, по которому мы будем строить. У нас построено здание. Ну, собственно, у нас все строительство будет идти по технологии Brownfield уже в действующем здании. И, соответственно,
Мы очень рассчитываем в следующем году перерезать красную ленточку и запустить первую очередь, где-то порядка 6,5 тысяч квадратных метров, на которой будут производиться сразу, наверное, порядка 12 позиций. А вы уже знаете, кому вы будете поставлять эти новые субстанции? Наверное, большая половина этих новых субстанций, по которым либо проведены предварительные переговоры, либо уже заключены конкретные соглашения о поставках этих субстанций. Но не буду скрывать, есть позиции, которые мы разрабатываем и запускаем, исходя из нашего видения рынка. Мы понимаем те тенденции, которые происходят на других зарубежных рынках, мы понимаем, какие продукты, какие препараты будут востребованы. Горизонт нашего планирования по окончанию патентов – это 25-26 год. И очень часто мы делимся нашим видением с нашими партнерами, заводами, которые производят готовые лекарственные препараты. И надо сказать, что очень часто получаем хорошую обратную связь. Как же мы сами не додумались, что это нужно производить? Интересно узнать побольше о фонде Эльбрус Капитал, который вошел в, мало того, что в фармацевтику, так еще и в ее перспективное направление, которое сейчас быстро растет, это производство именно активных субстанций. Какова ваша обычная формула? То есть на 5 лет вы входите, на IPO вы потом выводите свои проекты. Вот что происходит? Какова суть вашего фонда? Да, мы работаем в России уже более 10 лет. В принципе, у нас есть 4 основные направления инвестиций. Одна – это все, что связано с интернетом, цифровыми технологиями и так далее. У нас в портфеле, может быть, узнаете имена такие компании, как HeadHunter, Cian и ряд других компаний в этой области. Другое наше направление – это производство, реализация товаров народного потребления. И здесь тоже мы немножко говорили о тренде на локализацию. Здесь мы тоже видим большие перспективы в создании российских брендов, в инвестициях в них и активно на это смотрим. Третья сфера, в которую мы инвестируем, это как раз все, что связано с аутсорсингом. У нас, наверное, где-то треть портфеля наша связана с такого рода бизнесом, и здесь эта тема немножко перекликается с том, о чем мы говорили. И четвертым мы ее так, в общем, называем здравоохранение, но сюда входит и вот фармацевтика, где у нас первая это инвестиция. А в сфере здравоохранения мы также в течение последних нескольких лет инвестировали в частные клиники региональные. У нас одна из наших инвестиций – это сеть региональных клиник, 22 клиники в разных городах России. Вот, так что это отрасль в целом здравоохранения, фармацевтика всегда была в сфере наших интересов. И, собственно говоря, вот здесь как раз так удачно сложились обстоятельства, что наши труды в области фармацевтики наконец-то дали свои плоды. Мы, как и произошло в данном случае, предпочитаем не выкупать доли у акционеров, которые хотят продать свои бизнесы, а инвестировать именно в развитие этих компаний. В этом плане, так сказать, здесь увидели тоже очень удачную возможность, поскольку всегда предпочитаем опираться на партнеров, у которых глубокое понимание отрасли, четкое понимание планов в этой отрасли, а мы привносим в наши инвестиции капитал, но помимо капитала также, я бы сказал так, один из наших выводов за последние 10 лет работы, что во многих отраслях важнейшие стратегические вопросы, они имеют очень похожие решения в очень разных отраслях. И я думаю, что, как это ни странно, уроки, которые мы приобрели из наших инвестиций в HeadHunter или в какие-нибудь бизнесы по аутсорсингу, они будут вполне применимы, когда мы будем принимать ключевые стратегические решения в отношении активного компонента. А с точки зрения того, как мы обычно работаем, горизонт нашего инвестирования по факту 5-7 лет, и в течение этого срока, так сказать, мы надеемся, что наши инвестиции заработают, начнут приносить необходимую отдачу. А в некоторых случаях, да, IPO – это один из вариантов того, что дальше будет продолжаться с компанией, но это далеко не всегда. И, так сказать, я думаю, здесь на этом этапе еще немножко рано об этом говорить. Мы только-только закрыли сделку совсем недавно, так что сначала надо эффективно эти деньги проинвестировать, построить действительно хороший бизнес. А опять же, один из очень простых уроков, что
хороший, качественный бизнес и лидеры в своих областях всегда ценная вещь. Их мало, и надеемся, что активный компонент будет продолжать и станет одним из таких историй, одной из таких историй для нас тоже. Окей, спасибо большое. Я бы хотел напомнить нашим телезрителям, что у нас в гостях был Александр Семенов, президент и совладелец компании, производящей фармацевтические субстанции, которая сейчас активно развивается и называется «Активный компонент». И Александр Савин, старший партнер фонда «Эльбрус Капитал». Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо вам. Также у Спасибо. нас в студии была Елена Калиновская, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». И мы увидимся с вами в следующий раз. Всего хорошего.